Нальчикский городской суд продлил содержание под стражей ингушского старейшины Ахмеда Барахоева на 3,5 месяца и отклонил ходатайство защиты об отводе судьи. Как писал Кавказский узел, Барахоев, первоначально содержавшийся в СИЗО Нальчика, был переведен во Владикавказ. Сегодня здание Нальчикского горсуда во время рассмотрения вопроса о продлении Барахоеву ареста оцепили вооруженные силовики. Суд оставил Ахмеда Барахоева под стражей до 25 сентября, на срок продления следствия. На судебное заседание пустили только жену, а двум сестрам и брату судья не разрешил пройти в зал, сославшись на некую справку о возможных беспорядках, сообщила корреспонденту Кавказского узла адвокат Барахоева Фатима Урусова. По ее словам, перед началом судебного заседания Барахоев заявил отвод судье. Он заявил, что нарушена территориальная подсудность, поскольку событие, о котором на суде идет речь, произошло в Ингушетии, где, кстати, он и проживает. В Ингушетии так же, как и в Кабардино-Балкарии, имеются все судебные структуры для того, чтобы проводить судебные заседания, процитировала своего подзащитного Урусова. По ее словам, защита поддержала требования об отводе судьи, заявив о предвзятом отношении к Барахоеву. На заседание не пустили престарелых родственников, которые приехали из другого региона в надежде увидеть брата и поздравить его с большим мусульманским праздником Ураза-Байрам, указала Фатима Урусова. Однако в ходатайстве об отводе судьи было отказано. За 2 месяца, пока Барахоев находился под стражей, никакие следственные действия с ним не проводились, отметила Урусова. И как мне известно, в ближайшее время ничего проводиться не будет, добавила адвокат. Ахмед Барахоев чувствует себя нормально, на здоровье не жалуется, отметила она. 26 марта жители Ингушетии без разрешения властей продлили акцию протеста на площади в Магасе, что привело к стычкам с силовиками на следующий день. По данным Следственного комитета, травмы в ходе столкновений получили 10 сотрудников правоохранительных органов. 3 лидера протестов в Ингушетии, Ахмед Барахоев, Мусам Альсагов и Барах Чемурзиев, арестованы по уголовному делу о призывах к массовым беспорядкам и о насилии по отношению к представителю власти. Согласно подсчетам Кавказского узла, не менее 96 активистов подверглись преследованиям после массовых мартовских протестов в Ингушетии, в отношении по меньшей мере 29 из них возбуждены уголовные дела.